Цыц, дуреха, замолчи! Тесту место у печи. Ну-ка, марш, свою светлицу и сольфеджию учи. А коварного стрельца, наглеца и подлеца я плетьми да батагами в раз отвожу от дворца. Был у царя генерал, он сведения собирал. Спрячить рожу в бороду и шась по городу. Вонюхивает собака думающих инако. Подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики. Как чего услышать? Книжечку запишет, а в 7 аккурат к царю на доклад. Царь, что не весел генерал? Али корью захворал, али брагою опился, али в карты проиграл, али армия мала, али служба не мила, али в пушке обнаружил повреждение ствола. Докладай без всяких враг, почему на сердце мрак. Я желаю знать подробно, кто, куда, чего и как. Генерал, был я даре у стрельца, у Федота удальца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день, ей-ей, не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того, гляди, помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Царь, обошел меня стрелец. А ведь знал, что я вдовец. Ну-ка, с мигом енту кралю мне доставить во дворец, а коварного стрельца сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле нашего крыльца. Генерал, умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Как прознают, чья затея, порошок тебе сотрут. Дерзкий нынче стал народ, не клади им пальца в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Царь, ты у нас такой дурак по субботам. Али как? Нечто я должен министру объяснять любой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. А я уж тут как тут награжу тебе за труд. Кузнецам дано задание. Орден к завтра ему скуют. Цельный день генерал ум в кулак собирал. Все кумекал в поте лица, как избавиться от стрельца. Да в башке мысли от напряга скисли. Думал, думал, ничего не надумал. Вспомнил на досуге об старой подруге. Бабе-яге костяной ноге. Пойду-ка к ней, она поумней. А та, середь дубравы, собирает травы. Варить всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла. Соскучилась в глуши без родственной души. Баба-яга, ты чего это сам не свой? Ни румяной, ни живой, а ли швед под Петербургом, а ли турок под Москвой. Съешь осиновой коры, избодрись до поры, чай не химии какая, чай природные дары. В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От его из генералов ни один не помирал. Генерал, полна бабка, я не хвор. Отойдем-ка за бугор. Расшугай ежей и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только как? Башку срубить, да к молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его сгубить? Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретив да скор, что с царем вступает в спор, пусть он завтра ему добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте вся страна. Ну, а коли не добудет, то добытчика вина. Генерал, ай да бабка, ай да спец, вот и хлопотом конец. Хошвынай тебе и ступай до министром во дворец, но ни с немцем не лады, далеко ли до беды. А с тобой я готовый хош в разведку, хош куды. За добро плачу добром, хош куницей, хош бобром. А не хошь, могу монетой, златом, али серебром. Баба-яга, полно голод, не греши, убери свои гроши. Я ведь энто не для денег, я ведь энто для души. Будет новая беда, прямиком спеши сюда. Чай мы в лесу не звери, чай поможем завсегда. Зовет царь стрельца, удалого молодца. И шо не дал задания, а уж сердить заранее.
Руками сучить, ногами стучить, очами вращай, в общем, стращай. Царь, раздобудь к утру ковер, шитый золотом узор. Государственные дела, расшибись, а будь добер. Чтоб на нем была видна, как на карте вся страна. Потому как мне с балкону нет обзору ни хрена. Не смогешь, чего хочу, на башку укорочу. Передам тебе с рассветом прямо в лапы палачу. Пришел Федот домой, от горя немой, сел в уголок. Глядит в потолок, ясные очи слезой заволок. Маня есть кличить, а он шею бычит. Ничего не хочет, супится да хнычит. Маруся, ты чего сердит, как еж? Ты чего не ешь, не пьешь? Али каша подгорела, али студень нехорош, Федот. Да какая там еда, царь лютует, прям беда. Нет на ентого злодея ни управы, ни суда. Раздобудь кричить ковер, шитый золотом узор, шириной во всю Россию, 100 лесов и 100 озер. Маруся, не печалься и не хнычь. Пусть лютует старый хрыч. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются 2 дюжих молодца. Маруся, коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Наутро Федот у царевых ворот пришел на прием и ковер прием. Царь удивился, аж икрой подавился. Злоба его точить, а показать не хочет. Делает взгляд, что вроде бы рад. Федот, ты вчера спросил ковер? Ну так я его припер. Все согласно договору и рисунок, и ковер. Вся Россиюшка сполна на ковре отражена. Сей ковер тебе в подарок соткала моя жена. Царь, ай да ухарь, ай да хват. На скольких же ты жена? А ли ты сосватал сразу цельный ткацкий комбинат? У тебе, Федот, жена, хаш умна, да все же одна. А соткать такое за ночь, их дивизия нужна. Федот, аль ковер не тешит взор, аль не тот в ковре узор? Ну, так я его подмышку, да и кончен разговор. Чтоб не зря пропасть трудам, я купцам его продам. И пущай он из России уплывает в Амстердам. Царь. Мне обогреть тебе плетьми, 4 или 5, чтобы ты не изгалялся над серьезными людьми. Но поскольку я спокон чту порядок и закон, вот тебе пятак на водку и пошел отсюда вон. Вызывает царь генерала, штырь ему взобрала. У царя рожа на свеклу похожа, а когда он красный, он на руку опасный. Бьет, зараза, не больше раза, но попадает не мимо глаза. Лента генерал на себе промерял. Сначала сказки ходить в повязке. Царь, ну, браток, каков итог? Обмешулился чуток. Только сей чуток потянет лет примерно на 5. Ты у нас широк в плечах, а башкой совсем зачах. Вот у Мишка и поправишь на казенных ты харчах. Генерал, упеки меня во срок. На какой угодно срок. Все одно сия наука не пойдет мне дурню впрок. Мне бы саблю до коня, да на линию огня. А дворцовые интрижки энто все не про меня. Царь, ты мне, ваше благородь, брось горячку-то пороть. Ты придумай, как без сабли нам Федота обороть. Ну, а будешь дураком, не ищи вины ни в ком. Я тебе начищу рыло лично ентим кулаком. Зря генерал руки потирал, не вышло с налета погубить Федота. Опять у бедняги башка в напряге, а в башке слишка, но хоть бы мы слишка. Думал, думал, ничего не надумал, как ни крутись, без еги не обойтись. Поперся опять в Дубраву, искать на Федьку управу. Баба Яга, ты чего опять смурной? Что причиной, кто виной? Аль гешпанец гоношится, аль француз пошел войной. Вот из плесени кисель. Чай не пробовал досель, так и спей, и в раз забудешь про мирскую карусель. Он на вкус не так хорош, но зато сымает дрожь. Будешь к завтраму здоровый, если только не помрешь. Генерал, я опять насчет стрельца. Нет беде моей конца. Оттого я и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж подлец хитер, всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Он на вид хожи простак, а башкой варить мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством.